Все, что-то я отвлеклась. Смотрите, сделала растушевку. Сейчас нанесу самый светлый оттеночек. Мне кажется, нормально, да? Вот, и все. Сюда наношу самый светлый оттеночек. Я подумала, как же хочется в Норвегию покушать рыбки там. Там, конечно, говорят, дорого. Знаете, каждому свое, да, кто-то что-то хочет. И, собственно, нужно этого добиваться, если кто-то что-то хочет. Ну, по крайней мере, если это что-то нормальное, да, а не во вред другим, скажем так. Вот. Сейчас делаем стрелочки. Вот так у нас получилось. Черным цветом я делаю стрелочки. Вот такие. Вот, ребят, вот так все получилось. Не буду наносить ничего другого. Думаю, что и так достаточно насыщенный макияж. Напишите, как вам. Такие у меня сегодня сережки. Вот, видео каждый день все равно будут выходить, но, видите, выходит то вечером, то днем, то, ну, в общем, заглядывайте на канал, смотрите обновления, я не забываю канал. Вот, я знаю, что это очень ответственно, когда ты вот начинаешь выкладывать каждый день, нужно этого придерживаться. Я понимаю, что это сложно, конечно, но если я уже как бы вас приручила, скажем так, да, то я за вас ответственна. Вот, с какой-то стороны, да. Вот, но, конечно, не забываем, что каждый несет ответственность за свою жизнь. Вот, я просто тоже вот не очень понимаю, когда вот человек снимает видео или, например, говорит, что график у него вторник, четверг, а потом он вообще не следует этому графику. И как бы как, зачем? Вот, а люди уже привыкли, они ждут, и на самом деле зритель чувствует себя обманутым. Я это все прекрасно понимаю. Что, ребята, у нас сегодня пустые баночки. Это Dior Addict. Маленькие такие духи. Закончились они, уже буду выбрасывать. Когда-то мне подарили наборчик. Там было 5, по-моему, или 7 вот таких маленьких духов. Это из Duty Free, то есть они натуральные, настоящие. Вот, и держится долго. Сейчас напшикала, собственно, и буду выбрасывать. Аромат приятный. Пахнет, как все розовые духи, я бы так сказала. Вы знаете, погода полный ужас. Зонтик выворачивался в другую сторону, прогулялась, все, отправляюсь домой. Ребята, я покрасила волосы. Вот такой цвет теперь. В принципе, почти блондинка, но не совсем, может быть, да? Вот буду еще красить, буду осветлять. Эта погода просто ужас. Мой зонтик выворачивался в другую сторону. Я еле-еле его держала, чтобы он вообще, в принципе, не сорвался и не сломался. В общем, кошмарики. Вот так закончилась моя прогулочка. Вот это вот я.